присыпанные гравием дорожки, ровные ряды могилок, криминальные свечи, выбитые на мраморе имена. Не всем, далеко не всем воинам повезло с местом последнего своего приюта. Очень многие лежат безымянными, не найденными, неупокоенными среди полей и перелесков, где шла кровавая война. Земля как могла заживляла раны, затягивала тела погибших молодой поросли, присыпала листьями и ветками. Вам знакомо чувство, когда кто-то смотрит в спину. Обернешься? Нет никого. А ощущение присутствия осталось. Это неупокоенные души тех, кто когда-то погиб на войне. Люди говорят, земля помнит, особенно сильна ее память там, где полегло огромное количество людей, где земля напоена кровью. Сделать так, чтобы в мире появлялось как можно меньше неупокоенных душ могут только живые.